Развитие наблюдательности полезно не только для сыщиков и пограничников. Умение вовремя увидеть, унюхать и услышать очень пригодится каждому водителю. Буквально с первых оборотов мотора и с первых метров движения нас начинает сопровождать акустический фон. Гамма разнообразных шумов и звуков. Постоянный контроль звукового сопровождения у более-менее опытного водителя происходит интуитивно, на уровне подсознания. Например, мы не обращаем особого внимания на привычное поскрипывание в недрах передней панели или на позвякивание брелочка на ключах. Но вот новый, резкий, неприятный звук водитель уловить просто обязан. Прогрессирующий, усиливающийся скрежет, писк или стук чаще всего является признаком скорой поломки какого-либо узла, либо сигналом об опасной неисправности. Например, резкий свист под капотом, возникающий сразу после пуска холодного мотора, указывает на подклинивание одного из подшипников в замысловатой системе приводов вспомогательных агрегатов. Критический износ подшипника или недостаток смазки затрудняет его вращение. Противный визг появляется из-за проскальзывания приводного ремня. Все шкивы и ролики крутятся, а какой-то один подтормаживает или вовсе стоит на месте. Через несколько секунд резина разогревается, коэффициент трения растет и упрямый подшипник начинает вращаться. Так происходит до поры до времени. Вначале резкий свист после пуска, потом прогазовка, потом вроде бы все ничего, водитель успокаивается и едет дальше. На самом деле при появлении такого симптома нужно не полениться, открыть капот и внимательно прислушаться к звукам работающего двигателя. Ненадежный, изношенный, сухой подшипник обязательно проявит себя нехорошим гудением или рокотом. Обратите внимание на состояние внутренней части ремня и на его натяжку. Обугливание и выкрашивание рабочей поверхности ремня свидетельствуют об опасном проскальзывании и перегреве. Если вы вовремя не замените заклинивший проблемный подшипник или ролик, то дело закончится обрывом ремня. Вот наглядный пример наплевательского отношения к своему авто. Это последствия игнорирования усиливающегося постороннего шума. Между прочим, в прошлом веке существовало такое понятие, как ЕО – ежедневное обслуживание автомобиля. Водителю предписывалось каждый день осматривать шины, проверять приборы освещения и сигнализации, визуально контролировать отсутствие утечек рабочих жидкостей и учитывать еще десятки важных моментов. Сейчас такие требования могут вызвать улыбку. Изменилось время. Изменились машины, на которых мы ездим. Однако внимательность и наблюдательность водителя по-прежнему остаются ценнейшим подспорьем. Счастливого вам пути на технически исправном автомобиле!